Мне нужен карандаш. Ну только что в руке держал. Где он? Где мой карандаш? Где? Ну вот 100% перед носом лежит, я не вижу. А, это ручка. Так, я взял карандаш. Пошел вон туда. Вернулся с ним. Положил его на тетрадь. И куда он делся? Может быть, где-нибудь в тетради? Ой, ладно, все, куплю новый. А где ручка? Где моя ручка? Она лежала здесь. Я ее спихнул. И где?